ты спросишь, что же не дает сиять остальным, я скажу тебе. Страх. Только он. Мне однажды сказали, раз боишься пустой темноты, то закрой глаза и иди, все равно темно. Только я не боюсь темноты. Я другого боюсь, правда боюсь. Но я стараюсь быть смелой. С каждым днем я креплюсь и свой страх зачеркиваю. Мелом. Белым. Чтобы мое темное хотя бы ненадолго становилось светлым. Потому что смелость берет города. Мне города и не нужно в целом. Я хотела бы на вопрос о свободе сказать «Да, я свободна». Породнилась с ветром. Я хотела бы, чтобы никто не искал. Чтобы страшных дней больше не было. Я хотела бы помочь таким же, как я. Кто свой страх зачеркивает мелом, белым.